Жил-был Новый год. На земле у него было очень много друзей. И все его любили, потому что Новый год всем приносил подарки. Но самым большим его чудом была... Что? Тут Юля посмотрела на меня и уже смелее начала перечислять. Разноцветными лампочками мигающая, золотыми серебряными игрушками сверкающая, дождиком инеем блистающая, и мы вместе сказали: елка, конечно. Так девочки Юля и Жора из рассказа «Зимняя Дуда» пытались объяснить Дуда платья, зачем им нужна елка. А чтобы наша сегодняшняя встреча также была наполнена чудесами, стала для всех нас праздником, мы тоже будем с вами украшать елку. А чем, мы узнаем чуть позже. А сейчас давайте посмотрим фрагмент фильма, из которого мы узнаем, как же Юля и Шура оказались в лесу, когда стали искать подходящую на праздник елку. Ребята, я знаю, что вы уже успели познакомиться с книжкой, почитали некоторые рассказы, поэтому скажите мне, пожалуйста, кто такая Дуда? Ну, ваши варианты. Кто такая Дуда, как вы поняли? Девочка. Девочка в розовом. У нее санки сломались. С длинными волосами, у нее есть брат, кто-то предполагает. Возможно. Еще? Посмотрим. Так, еще какие варианты? А хозяйка чего она, как вы думаете? Хозяйка леса, конечно. Она хозяйка лесных ягод, хозяйка всего леса. В рассказах о ней упоминается очень много различных растений и животных. Давайте попробуем некоторые из растений отгадать. Сразу узнаете или нужны подсказки? Давайте предположите, что здесь? Волчья ягода, говорят. Еще что здесь есть? Давайте подсказками воспользуемся. Где волчья лыка? Второе. Багульник где? Первая цифра, да? И хвощ остался под цифрой 3. А еще в этой книге очень много ягод представлено. Давайте посмотрим ягоды и отгадаем название этих ягод. Где малина? Так, давайте первая ягода какая? Ладно, попробуем давайте по цифре 2. Вначале отгадать по цифре 1. Малину отгадали, совершенно верно. Циферка 3. Клюква. Так, 3. Нет, не клюква. Брусника. 4. Клюква. 5.
А посмотрите, пожалуйста, ребята, подумайте, какая ягода чаще всего упоминается в книгах оттуда, и представлена ли она здесь? Кто-то считает малина. Морожка. Она здесь есть? Нет, давайте посмотрим и отгадаем, есть здесь морожка. Найдем морожку среди ягод. Посередине морожка, совершенно верно. Теперь давайте посмотрим, как же у нас, какие же листья у морожки. Считают последнее, это верно. А первые листья чьи-то у смородины, а под циферкой 2 серединочка малина, совершенно верно, вы знатоки. Ягод. Как цветет морожка, давайте узнаем. Совершенно верно, под цифрой 1 это морожка, под цифрой 2 кто догадается? Это очень редкая ягода, вы, может быть, даже ее никогда не видели, не ели. Называется она княженика, потом еще лаос. Так, а третья ягода какая? Земляника. Ну, клубника похожа тоже, да, потому что ягоды-то похожи, и цветы у них похожи. Земляника, лесная ягода, да? А теперь давайте посмотрим на текст, фрагмент из одного рассказа, и посмотрим, где же растет морожка. Почитайте глазками, пробегитесь по тексту. Какие здесь у нас места есть? Луг, роща березовая, бор, ельник, болото. Где растет? Совершенно верно. Я вижу, что вы все любите морожку, да? Очень хорошо отгадали все вопросы про морожку. И поэтому, что же у нас сегодня будет? Елку мы сегодня будем украшать чем? Ягодами морожки. Совершенно верно. Но ягоды достанутся только самым активным, шустрым и умным ребятам. Поэтому просим вас быть внимательными и стараться правильно отвечать на наши вопросы. А начнет украшать елку тот, кто верно ответит на первый вопрос. Опишите Дуду. Какие у нее волосы, какого цвета у нее глаза? Поднимаем руку. Желтого. Согласимся с автором, спросим? Так, пожалуйста, выходим, украшаем нашу елочку. Первую игрушку, да? Еще какие варианты? Какие волосы, глаза описывайте? Какими словами можно описать еще? Глаза зеленые. Правильно. Так, синенькие. Давай выходим сюда. Кто ответил синенький, зеленый, тоже давайте выходите. Ответы мы потом проверим. Кто из вас был прав, синие или зеленые глаза у Дуды? Так, еще кто-то хочет подойти украсить нашу елочку? Давайте, пожалуйста, молодой человек там. Ответ какой вы даете нам? Синие были у нас варианты, глаза, да? Зеленые, волосы желтые. Еще какие-то варианты есть? Волосы какого еще цвета есть варианты у нас? Черные. Коричневые. Ладно, давайте посмотрим по тексту, какие у нас глазки, да? Елочку мы немножко с вами украсили, а давайте теперь почитаем книгу и узнаем, какая же все-таки Дуда. Вот такие вот у нее глаза. Ночью мне приснилось Дуда платье. Ее глаза были, как луговые цветы, голубые-голубые. Поэтому правы были те, кто ответил, что глаза у Дуды голубые. Или другая цитата, да, тоже о глазах. Гляну наверх, меж верхушек деревьев горят два бездонных голубых озера. Это глаза нашей Дуды. Такими я видела их во сне. А что касается волос? А волосы такие длинные, будто золотой подол платья по земле волочится. Или еще одна цитата тоже волосы описывает. Так это рассказывает Дуда медведю про разные речки. И вот она говорит: это речка вода в ней мягкая-мягкая. Я полощу в ней свои золотые волосы. От этого по вечерам ее поверхность переливается заревым сиянием. А по осени и все небо переливается. Вот такая вот Дуда. Давайте посмотрим фрагмент фильма, когда Шора встречает Дуда в платье.
что о Дуда платье созданы 2 фильма. Фрагменты о зимней Дуде мы с вами уже посмотрели, да, 2 фрагмента. А о летней Дуде посмотрим после того, как вы ответите на вопрос розыгрыш. Тот, кто верно ответит на него, получит приз от автора или редакции журнала «Радуга». Большая просьба желающим ответить на этот вопрос поднимать руки. И вообще на все вопросы розыгрыша. Их у нас будет сегодня несколько. Поэтому не выкрикиваем из зала, поднимаем руку, и мы вас обязательно спросим, да? Итак, первый вопрос розыгрыша. Какого цвета платья не было в рассказах о Дуда платье? Кто первый поднял? Вот здесь мальчик, по-моему, на первом ряду первый поднял руку. Так. Кто отвечает? Вот мальчик поднял. Поднимись, пожалуйста, чтобы тебя видели, и ответь. Да. Голубого считает. Так, еще какие варианты у нас? Вот там молодой человек поднял руку. Давайте спросим вас. С листьями. Так, вот девочки здесь тоже давно уже руки поднимают. С кармашками. Так. Какие еще варианты? Что еще не назвали? Вот мальчик у нас поднялся, пожалуйста, ответь. Оранжевый. Оранжевый считает. Угу. Белый. Ну и что у нас осталось? Все цвета уже назвали. Зеленый кто-то еще говорит, да? Давайте почитаем также книгу, да? Разные моменты из разных книг. И узнаем все же. Итак, первая цитата. Когда спускаешься к реке, в одном месте незабудки растут. Вот такого небесного цвета было на ней платье. Значит, тот, кто ответил голубого цвета, он был неправ, да? Голубого цвета платье встречается. Следующая цитата. Перед нами показалось платье Дуды, осина, вспыхнувшая красными и ярко-желтыми листьями. Было такое платье у Дуды, да? Мы же из рассказов читаем с вами разные фрагменты. Следующая цитата. Носком сапога я ковыряла прибрежный песок, и вдруг показался яркий кусок материи. Я потянула материю и вытащила целый сарафан цвета спелой морожки. Так что оранжевое платье тоже было, да, у Дуды? В платье ее будто солнечные лучики на себя накинула, так и светится. Желтое платье было? А платье несказанно красивое, белее белого, а кармашки как будто серебристой чешуей посеяны и по кругу кружевами украшены. Кто у нас ответил, что платье не было зеленого цвета? Здесь мальчик ответил, пожалуйста, и первый приз у нас получает. Поднимись, подойди, пожалуйста, сюда за призом. Аплодисменты первому победителю. И, пожалуйста, угостись морожкой. Может домой взять, да? И дома угоститься. Угощайся. Еще раз аплодисменты. А теперь смотрим фрагмент фильма о первой встрече Шоры с Дуда платья.
познакомились, да? А теперь время настало познакомиться с автором книг о ней, да? Ее зовут Елена Афанасьева. Давайте встречаем. Елена Евгеньевна, просим вас на сцену. Потом вопросы обязательно зададим, все вас интересующие. Елена Евгеньевна, расскажите немножко о себе, ребята. Где вы родились, учились, работали и чем занимаетесь сейчас? Добрый день всем. Добрый день. Здравствуйте. Бурулон Станзу. С чего начать? Где родились, где учились? Я родилась в селе Вашгород Ударского района. На реке Вашка. Может, кто-то из вас слышал эту речку, название этой речки. Училась в Вашгородской школе. После школы я училась в университете, в Сыктывкарском университете. Закончила. Ну, работала, конечно, во многих местах, но вся работа у меня была всегда связана с книгой. И учебники писала, и в издательстве работала, и в журнале «Арт». А сейчас работаю в аппарате Союза писателей Республики Коми. И тоже вся работа связана с писателями, с книгой. Все 4 книги о Дуда платье проиллюстрировала Валерия Асташова. Вот как она вспоминает о своем детстве. Я часто болела в детстве. Тогда за мной присматривала Анна Андреевна, наша пожилая соседка. Помню, как она не разрешала мне лазать по деревьям, а возле нашего дома рос высокий каштан. Моим любимым занятием было целый день сидеть на этом каштане и смотреть, что происходит вокруг. Тогда Анна Андреевна ставила под деревом стульчик и начинала вязать. Она ждала, пока я спущусь. А рядом лежал букетик из крапивы. Мы идеально подходили друг к другу. Елена Евгеньевна, а какой вы были в детстве? Я вот даже мне бабушка рассказывала, что когда я была маленькая, вот, постоянно что-то возилась с книгами. И вот сейчас тоже еду куда-то и обязательно с собой беру книги. Думаю, что за у меня жизнь, постоянно вот таскаю книги. И бабушка говорит, мы тебя посадим вот на пол, да, даем книжки, и ты там перекладываешь, или там рассматриваешь, и вот. И очень спокойной я была, вот, потому что все время с книгой читала, видимо. И не было таких моментов, когда вас могли наказать за что-то? Ну, наказывала мама один раз, по-моему, один раз такое было. Но мы, ребята, не будем рассказывать, за что. Это секрет. Но автор не хочет этим поделиться. Давайте мы теперь поговорим лучше о книгах, тогда, Елена Евгеньевна. Рассказы о Дуда написаны по мотивам ударского фольклора и ваших собственных детских воспоминаний. Но Дуда – вымышленный персонаж. А кто такой Кузиван, например? Это тоже вымышленный персонаж? Вот из рассказа «Ящерица» мы читаем о нем. Подняла голову, вижу, ящерица смотрит мне прямо в глаза. Кыш! Хотела ее напугать. Но та даже не шелохнулась. Кыш-кыш! Повторяла я, отгоняя ее рукой. Вскочила и шагнула назад. А хвостатая в мох юркнула. Видно, кликнула она своих сестер-ящериц. И те начали появляться одна за другой. Все противнее, отвратительнее. Только бы к ногам не подползали. Еще и полезут по ноге. Вдруг, ни зван, ни ждан, налетел Кузиван. Сгреб всех ящериц, завернул в водоворота и унес с глаз долой. Итак, Елена Евгеньевна, это вымышленный персонаж или фольклорный Он персонаж? существует на самом деле, так у нас говорят. Это вот, представляете, торнадо, да, вот это большой такой крик, да? А вот Кузиван — это вот такой тоненький, длинный Иван, который гуляет по селу, как торнадо. Вот у вас, вы не видели такое? Бывает, да? Да, песок.
песочный, да, песочный столб такой вот. И вот как бы вот гуляет по селу, и мы часто это видим, у нас в Вашгарде часто гуляет. А какие тогда персонажи, вот у нас на экране они представлены, да, все персонажи? Какие из них тогда придуманы именно вами? Вот чили-поли. Чили-поли, это у нас вот называют так ягоду воронику. Чили-поли мы называем. Ну, еще где-то я слышала помпир, ракочет, вот, а у нас чили-поли. И я так назвала мальчика маленького, как капелька. Вот, он появляется и спасает девочек. Так. Остальные, наверное, все как бы у нас из фольклора, из мифологии. Кунтианугес тоже как бы у нас встречается на Ударе. Это девушки, которые смеются в лесу. Вот, кто у нас из Удара, вот у меня сегодня землячка пришла, она знает, что у нас есть смеющиеся девушки. Когда проезжаешь, там, где у нас деревня Выльгард, вот, и там в лесу они обычно смеются. И ближе к Муфтюке, к Чупрово, там тоже такой есть лес, где они тоже обитают. Вот, Шовги тоже у нас из мифологии. И, наверное, все. Давайте обратимся тогда еще раз к тексту одного из рассказов и прочитаем, как же описывается в книге Ычи-Кычи, один из героев. Мне вспомнился рассказ бабушки про Ычи-Кычи. Так зовут Лешего. За зиму он ни разу не топит печь, а как наступает лето, садится на крыльцо, радуется солнышку и широко улыбается. Осенью он любит подниматься в лес, который на вершине пригорка, и подшучивает над грибниками. Туда уведет, сюда приведет, эхом крикнет, в дудку свистнет. Давайте посмотрим фрагмент фильма, где есть у нас этот персонаж Ычи-Кычи. Смотри, какой странный бог. Здесь живет лес. Ычи-Кычи. Не бывай, он не так страшно. Слышишь меня, старый лень? Видел я сегодня в лесу двух девочек. Заблудились они. Выйди, охота мне с ними поиграть. Главными героями всех книг являются две девочки-подружки – Шора и Йоля. Но имя Шоры появляется только в третьей книге. Елена Евгеньевна, почему так? Имя Шуры появляется в конце второй книги. Я не знаю, я не могла придумать, и она у меня была без имени. Вот. Йоля как бы сразу придумалась, а она вот, в течение двух книг она не обращается никак к Шоре. А Шора постоянно говорит: Йоля, Йоля. И мне потом уже стало неудобно. Говорю, надо как-то называть девочку, но сколько можно, она просто не называет никак, да. Вот. И вот придумала Шору, потому что Йоля это переводится Йоль, это у нас лесная речка Йоль, а Шор это ручей. Вот. И связаны имена с водой. А следующий вопрос у нас тоже про имена, но он, ребята, вам. Это вопрос розыгрыш. Поэтому, если кто знает, да, поднимаем руки и отвечаем.
Как зовут мальчика, который вместе с девочками ходил за ягодами? В одном из рассказов мы узнаем, что учится он в городе и на каникулы приезжает в деревню. Кто-то помнит это имя? Татьяна, давайте мы тогда раздадим книги, пусть ребята полистают, они у нас на выставке. По одной книге раздайте, кто быстрее найдет, поднимает руку и ответит нам. А пока Елена Евгеньевна нам хочет прочитать песню Дуды. Я прочитаю песню Дуды. Эту песню стихотворение написал Олег Николаевич Павлов. Как раз он появлялся на экране, играл Бурса. Татьяна, на выставке книги, пожалуйста, сейчас другие тоже ранние раздайте, ребята. А Елена Евгеньевна пока у нас прочитает песню. Имя мое — рыба, стрелкой летит по важке. Имя мое — птица, мчится через мизень. Имя мое — солнце в каждой лесной ромашке. Имя мое — рокот, грома в летней грозе. Дуда, два звенящих слога. Дуда — это в лес дорога. Дух — этот мир хранящий. Да, всем добро дарящий. Имя мое грозно тем, кто природу губит. Имя мое росно всем, кто природе друг. Имя мое звездно сердцу, что сказки любит. Имя мое чудо, радужный полукруг. И кажется, Олег Николаевич выразил суть Дуды, да? Ребята нашли? Но так один из рассказов называется. Кто нашел? Так, у нас есть какой-то вариант. Пожалуйста, поднимаемся. Африкан. Давайте посмотрим на экран изображение его. Елена Евгеньевна, как родилось такое экзотическое имя этого героя? Африканом звали моего прадеда. У меня бабушка Ольга Африкановна. Вот такая вот история этого имени, да? Мальчик у нас. Кто у нас ответил, приз забираем, да? Можно угоститься также морожкой и повесить ягодки на наше дерево. Пожалуйста, да? Украшаем елочку, угощаемся с морожкой. Следующий вопрос у нас тоже про имена, Елена Евгеньевна. О книге «Дуда чудит». Ее вы посвятили Александру и Варваре. Кто они? Расскажите о них. Александр мой внук, а Варвара крестница. Спасибо. У нас следующий вопрос. Во время написания рассказов про девушку в Дуднике происходило много таинственного. Об этом вы написали рассказ «Нюрнов. Болотная девушка». Героиню этого рассказа зовут Нюра. Почему? Потому что это имя созвучно по наименованию болота? Я даже не помню, что я Нюрой назвала. Наверное, да. Спасибо, Елена Евгеньевна. А мы с ребятами, коль уж речь пошла о болоте, снова почитаем фрагмент рассказа о морожке и хозяйке лесных ягод. Дуда платье не хочет отпускать меня. Мне надо домой. Слышишь? Крикнула я ей. Но в ответ ни звука. Я внимательно вслушивалась, но ответа от лесной девушки не было. Вместо него я услышала слабый шелест из своей корзинки. Удивленно заглянула в нее, а там вместо ягод мерзко шевелился целый клубок гусениц. Я вскрикнула и принялась вытряхивать противных гусениц, но у меня никак не получалось. Все новые и новые гусеницы вываливались из моей корзинки, уже целая горка набралась. Тогда я кинула корзинку в сторону и бросилась бежать. Ребята, у нас вот сегодня тоже здесь есть корзинка, но, честно говоря, я не знаю, что в ней. Из вас есть кто-нибудь смелый, кто бы вышел? Вот. Давай, девочка у нас самая смелая. Подойди сюда. Сейчас
она опустит руку в корзину, и мы узнаем, что же нам оставила в этой корзине Дуда. Точно не боишься? Дуда решила подшутить над нами. Что там оказалось? Черви, но какие? Собирай этих червяков себе, угощайся. Аплодисменты. Самые отважные. Можешь угостить своих друзей. И ягодку, пожалуйста, тоже повесь на нашу елочку, чтобы мы украсили нашу елочку, да? Листая книги, вы, ребята, наверное, заметили, что рисунки имеют толстый контур и простые формы. Почему? Потому что книги кому предназначены? На обложке, может быть, увидели, прочитали. Для слабовидящих детей. О том, как родилась серия двуязычных книг для таких детей, расскажет главный редактор журнала «Радуга» Нина Новикова. Добрый день. Меня слышно хорошо? Сегодня вы уже смогли убедиться, что Дуда загадочный персонаж. Да? И сюжеты из фильма вы смотрели, и Елена Евгеньевна вам рассказывала. И на самом деле загадочное стечение обстоятельств началось с самого начала. Мы были на встрече в библиотеке специальной для слепых и слабовидящих людей Луи Брайля в Сыктывкаре. Кто-нибудь был в этой библиотеке? Да? Вы большие молодцы. Да. И оказалось, что в этой библиотеке нет ни одной крупношрифтовой книги, написанной на коми-языке. Мы были на этой встрече, услышали такое пожелание библиотекарей, и пока шли от этой библиотеки до редакции, пришла в голову мысль, почему такую книгу не издать. А в редакции меня ждала Елена Евгеньевна и поделилась новостью о том, что начала писать рассказ про Дуду. И вот так в разговоре, за чашкой чая, я подумала, почему бы нам не издать эту книгу? И получилось, что мысль о том, что нужно издать такую книгу, появилась раньше, чем появилась сама книга, само произведение. И потом все закрутилось, уже появился полностью, да, первая книжка, весь текст. Мы очень долго искали художника, пока просто нас Лера Асташова, вот здесь вы сможете посмотреть иллюстрации к этим книгам, не взяла нас просто своей энергией в плен и не оставила нам выбора, и мы стали с ней сотрудничать по оформлению вот этой книжки. И очень-очень много таких случайностей происходило при создании этой книги. Она рождалась очень быстро, и тираж первый появился очень быстро в этот же год. Мы получили финансирование, и вот так появилась первая книжка о Дуде. Вот. Не знаю, что еще рассказать. Нина, у нас там вопрос такой есть. Нам, читателям, интересно узнать было вот о чем. Все книги о Дуде – книги на двух языках, вы сказали. 3 из них – книги-перевертыши, так называемые книги с двойным входом, а последняя нет. Здесь русские коми-тексты размещены параллельно. С чем это связано? Вот последняя, наверное, скажем так, свежая книга, которая только-только вышла, опять же появилась случайно. Оставалось пару дней до завершения приема заявок на издание социально значимой литературы. Вот ребята не знают, а у нас в Республике Коми правительство поддерживает издание книг. Каждый год выходят такие важные книги, которые будут интересны нашим жителям. И за пару дней Елена Евгеньевна сказала, что у нее готов очередной небольшой цикл рассказов. И я говорю, давайте попробуем, подадим заявку. И представляете, у нас было на тот момент 5 заявок. И как вы думаете, какая заявка прошла из этих 5? Прошла заявка, которую мы написали с Еленой Евгеньевной за пару дней. Изначально эта книжка задумывалась как раскраска, и наша затея была в том, что мы приглашаем ребят к сотворчеству, чтобы каждый из читателей мог раскрасить, изобразить вот эту книжку так, как он ее видит.
нарисовать такое платье, какое хочет, такие волосы. Вот мы сегодня говорили, что там у Дуды розовые волосы или черные. Вот в этой книге возможно все. И поэтому мы решили не делать из нее перевертыш, как предыдущая, а поставить текст рядышком, чтобы вы могли сами проиллюстрировать эту книгу и увидеть ее, как получается, последовательность, да, рассказа. Вот такая была мысль. Но вот мы сюда ехали, и Елена Евгеньевна сказала, что у нее уже опять набирается интересный цикл, поэтому я очень надеюсь, что мы сможем собрать все рассказы в одну большую книжку, да, и выпустить как бы такое, получается, завершенное произведение в одной книжке. Тогда можно было бы вам раздавать не все книжки, да, которые выходили, а вот одну, и там была бы вся информация о Дуде. Спасибо, Нина. Мы продолжим разговор с автором. Ребята, у меня к вам такая просьба. Кто больше всех любит украшать елку? Поднимите руку. Вот первые 3 человека здесь. Вот мальчик, давай, кто поднялся у нас. Вот здесь девочка на втором ряду, она еще к нам не выходит, на втором ряду, выходи к нам. И давайте с последнего ряда вот мальчик. Выходи к нам, пожалуйста. И пока мы будем вести беседу с автором, давайте вы украсите нам елочку, чтобы она к концу нашего мероприятия, да, была нарядная, с оранжевыми игрушками, да? Так. Ну что ж, а мы переходим к разговору дальше о книге «Дуда платье». Впервые рассказы об этом персонаже были опубликованы в 2016 году на страницах журнала «Арт». Отдельные книги о «Дуда платье» и выставка рисунков Валерии Асташовой, вот выставку тоже видите, да? Можете потом подойти внимательнее посмотреть, почитать. Выставка называется «Мырпома пасьяс», «Морошковые знаки». Вот это все было подготовлено редакцией этого журнала. Поэтому мы просим на сцену руководителя редакции Татьяну Ивановну Логинову. Добрый день, уважаемые дети, взрослые. Несколько слов о выставке. Ну, поскольку вот ранее было сказано, что первые 3 книги вышли в журнале «Арт», в редакции копилась довольно большая папка с иллюстрациями. И мы все думали, вот так нам хочется показать вам, ребята, все иллюстрации, поскольку они очень добрые и такие вот яркие. И благодаря нашему другу, мастерской «Арт», кстати, он тоже называется как «Арт», и его директору Николаю Кунигову нам удалось оформить эту выставку. Здесь 10-я часть всех иллюстраций, которые у нас есть в редакции. И вот, выставка готова. И как вы думаете, куда в первое путешествие отправилась выставка? У кого какие версии? Елена Евгеньевна сказала, по каким мотивам книга написана. В Россию, так. Усть-Куломский район, Вудовский. Какой, как вы думаете? Пожалуйста. Молодец. Выставка отправилась на Удору, на праздник коми-книги. Ребята, посмотрите внимательно. Вот в каждой иллюстрации есть такие маленькие подсказки, текстушки. Эти текстушки оформила и написала Елена Евгеньевна. В них подсказки... Елена, как вы вот можете сказать? Подсказки к каждой картинке, да? Или история картинки? Да, история героя книги. Может, это не отрывки из книги, а именно вот что побудило, например, вот придумать этого героя. И такие моменты описаны. Какие-то истории, которые случались во время написания книги. Понятно. Ну, в общем, ребят, после встречи можно вот подойти и внимательно почитать. Вопросы есть какие-нибудь? Какая вам, может быть, картина больше всех понравилась, уже обратили внимание, да? Может быть, про конкретный рисунок хотите спросить, ребята? А можно вопрос? Вот одна из иллюстраций появлялась на экране. Кто угадает, какая? Правильно. Кычи появлялась уже. Вычи-кычи. Да, вычи-кычи. Правильному ответившему можно угоститься морожкой. Кто ответил правильно, подойдите, пожалуйста. Спасибо, Татьяна Ивановна.
что ж, все угостились, да, мы продолжаем разговор. Елена Евгеньевна, в первой книге о Дуде вы пишете о небесных цветах. А какой ваш любимый цветок и какие цветы вы больше всего любите? Я люблю все цветы, все любимые. А цвет какой любимый? Потому что я знаю, что любимый цветок моей мамы, любимые цветы, это ромашки. Она, когда мы куда-то идем, вот на поле, на луга, обязательно ей приносим ромашки. Она очень любит. А вот мои любимые, я не могу сказать конкретно. И васильки, и ромашки, и клевер очень люблю, бобонянь. И такой еще вопрос. Есть ли задумки написать книгу о встрече девочек с Дудой весной? Вот о весенней Дуде книги еще нет. Да, пока нет. Пока я вот живу вот лесной книгой, хочу написать про лесную книгу, про зимнюю Дуду. Вот, пока вот мысли вот вокруг этого крутятся, а о весне пока нет, не думала. Но буду думать. Ребята, а как вы думаете, зачем девочки бы отправились в лес весной? Если летом они отправляли за морожкой, за другими ягодами, за цветами, зачем они могли бы отправиться весной в лес? Грибы весной, наверное, еще нет. За подснежниками, Елена Евгеньевна, вот вам подсказывают, Да. может быть, у вас родится книга с Дети часто мне подсказывают на встречах. Спасибо вам большое. Мы переходим к розыгрышу третьего подарка, ребята. Поднимаем руки, кто хочет ответить, да? Помним об этом правиле. В рассказах о Дуда платья дважды упоминаются книги. Кто-то, если читал, может быть, вспомнит, кто и в каких случаях говорит о книгах. Если не читали, может быть, предположения какие-то у вас. Вот у нас есть поднята рука. Да. Так, девочка, вас не слышно, кто отвечает, поднимитесь, пожалуйста. Вот, девочки, давайте, поднимитесь и громко. Про мальчика, когда с мальчиком что-то было связано, да? Еще какие-то, может быть, варианты? Во всех книгах, вы думаете, о книгах есть. Угу. Еще там мальчик, пожалуйста, назад рядом. А? Дуда чудит в этой книге. Ну, давайте послушаем тоже из рассказа небольшой фрагмент, и мы узнаем, кто у нас заберет третий подарок. А еще есть вариант. Ну, давайте послушаем что. Ну, Дуда чудит тоже, да? Итак, первый вариант. Книга встречается в разговоре девочек с Чили Полли. Об этом герое мы уже сегодня говорили. А вот как вам отсюда выбраться? Надо заглянуть в одну книгу. В ней все написано. И где же эта книга? Переглянулись мы. У ели старика на верхушке. Он всю свою длиннющую жизнь читает эту книгу. А брат его, ветер, перелистывает страницы. И никак они чтение не закончат. Вот это в первый раз встречается, да? И еще второй сюжет. Такой, где встречается книга. Это разговор африкано с девочками. У нас тут был один правильный ответ. Девочки, вручаем приз и читаем цитату. Ладно, посмотрим, что написано на бересте. Так. Думаю, письмо написали давным-давно. Буквы похожи на пасы. Очень необычные. Я слышала о них, нам в школе говорили. Мы с Йолей побежали в библиотеку и попросили книгу, откуда можно было бы посмотреть древние пасы. Нам дали ангу. Мы сравнивали буквы и застыли на месте. Письмо было нам, и его написала сама Дуда. И давайте вспомним, как девочки нашли это письмо. Я подняла голову и увидела сосну, подпирающую своей верхушкой небо. Никогда я не видела такую высокую сосну. Обойдя дерево, заметили довольно большое дупло. Оно напоминало огромный лесной глаз. Посмотрели в глубину дупла. Нас разбирало любопытство, что там внутри. Я немного заробела. Но потом сильно-сильно зажмурила глаза и, поднявшись на цыпочки,
засунула руку в противную дубовку. Рука нащупала что-то твердое. Стала доставать, но меня как будто кто-то держал. Я не успела толком испугаться, как в следующее мгновение руку отпустили, и в ней оказался берестяной сверток. Ребята, кто может сказать, кто вспомнит, что было написано в письме? «Я здесь, скоро возьму вас к себе», написала туда. А что бы вы написали туда, платье? Или, может быть, автору книги? Давайте мы сейчас получим небольшие берестяные таблички, ручки, и каждый из вас напишет небольшое письмо, да, буквально одно предложение в нескольких словах, либо какое-нибудь письмо Дуде, да, либо можно автору посвятить ваше письмо. Пожалуйста. А вот автор нам ответит, это сосна. Вопрос еще раз повторите. Да, дупло, да. Так, получаем берестяные таблички, да? И пишем первое, что вам приходит на ум, либо что-нибудь Дуде, да, либо автору, может быть, пожелание, может быть, о сегодняшней встрече что-нибудь вы напишите, да? Может быть, вы напишите свои впечатления о самой Дуде, какая она вам понравилась, нет. Может быть, вопрос зададите Дуде, да? Подумайте, о чем вы будете писать. Но только делаем это быстро-быстро, да? Можно написать свои впечатления о сегодняшней встрече. Так, и у нас Елена Евгеньевна еще предлагает почитать песню, да? Шора и Йоли. Да, песенка Шора и Йоли. Пока вы пишете, я прочитаю. Это снова написал Олег Павлов. Олег Павлов, писатель из Челябинска, и режиссер фильма. И вот идея его снять эти фильмы, за что ему большая благодарность. И мы готовимся к новому проекту с ним, и вот эти песенки как раз вот к следующему проекту. Песенка Шоры и Йоли. Как за лугом широким, за родимым селом, там, где берег высокий гладит речку крылом. Йоля, ау, не забудь про подружку, тут чудес через край. Шора, ау, не теряй на верушку и меня не теряй. Где болото бездонны, где бескрайние леса, там нас ждут приключения, там нас ждут чудеса. Шора, ау, подожди хоть немножко, дай чуток отдохнуть. Йоля, ау, коль отыщешь морожку, про меня не забудь. Вот когда музыка напишется, мне кажется, будут очень красивые песни. Будем ждать эту песню все с нетерпением. Ну что ж, подарки у нас все сегодня получили. Да, вот девочка у нас ответила, она получила тоже, Татьяна, уже приз. Подарки у нас получили. Все, кто поучаствовал, да, ответил на вопросы викторины розыгрыша. Письма, я думаю, что вы уже тоже завершаете свои, да? Потом вновь можно будет их передать, да, Татьяне. Елка наша уже украшена, нарядная, да? Ну и, наверное, настало время для общей фотографии. Поэтому, ребята, завершаем ваши письма, сдаем их и подходим сюда для общей фотографии с автором.